Думаете, завтра будет так же солнечно? Еще бы! Мы же находимся выше облаков, уже поздно. Бессмысленно и дальше поддерживать костер, иначе мы выдадим свое положение врагам. Слыхал, Усоп? Ты слышал, что она только что сказала? Потушить костер. Относись к ней помягче. Робин всю свою жизнь жила в кромешной тьме. О чем это вы? В лагере должен быть костер. Если у нас есть лагерь, то и должен быть костер. Пусть даже это будет стоить нам жизней. Эй, кончайте дурака валять! Вы ведь прекрасно понимаете, насколько опасен этот лес. Пофиг. Эй, Луфи! Этого для костра хватит? Вы с ним заодно? Не волнуйся, Нами-сан. Дикие звери по своей природе боятся огня. Санджи сзади. Эй, он что-то говорит. Переведи-ка, Чоппер. Вы, мерзкие людишки, не даете нам спать. Дайте же нам отдохнуть, жалкие человеки. Чё ты сказал? Это не я сказал.